Всем привет! В ремонте Skills 4900, это сабельная пила. Со слов владельца пилили, и в итоге она у них благополучно заклинила. Как утверждает, искрения не было, перегрева тоже. Ротор у нас не вращается. Я буду отделять механическую часть от электрической. Не знаю, будет ремонт или нет. Просто мне самому интересно, что же с ней произошло. Итак, чтобы отделить механическую часть, для начала снимем кожух. Для этого вытаскиваем пластиковые заглушки. Их 2 штуки. Далее выкручиваем 2 болта. Смотрите внимательно, они с гровером. Далее вынимаем направляющую. Вытаскиваем уплотнитель. Снимаем кожух. Откручиваем 4 винта. Далее откручиваем 7 винтов рукоятки с одной стороны и 2 с другой. Вынимаем щетки. Видим, что здесь кто-то уже побывал. Щетка стоит не по размеру. Вытаскиваем ротор. Появилось вращение, но что-то явно закусывает. Вскрываем механическую часть.
Наблюдаем разбитый игольчатый подшипник. Также, судя по всему, заклинен верхний подшипник. Звездочки без существенной выработки. Да, ремонт действительно обещает быть интересным. Значит, что мы имеем? Значит, живой статор, живой ротор. На роторе полузаклиненный нижний подшипник. Он у нас 201. И на подходе 608. Все это дело мы поменяем. Есть у нас проблема. Проблема, значит, первая, с щетками. Щетки родные в оригинале идут в Bosch, но стоят они просто каких-то невменяемых денег. Как выход использовать щетки от Интерскола DP1600. Единственная разница в чем, у них чуть больше пружина и, соответственно, неподходящий нам концевик. Что я хочу сделать? Я хочу заменить на родную пружину и только оплавким припоем припаять родной концевик. Все это будет работать, можно будет сделать. Так, дальше. Вторая, более серьезная проблема, это у нас игольчатый подшипник. Он тоже в оригинале идет Bosch, но его, к сожалению, не найти. В продаже он отсутствует. Для себя я обнаружил, что если взять 627 подшипник, то он идеально подходит в посадочное место. То есть, иными словами, если мы возьмем внутреннюю обойму от него, чуть-чуть ее подправим, нагреем родную обойму от игольчатого, все это дело осадим, мы получим идеальную втулку, практически родную. И использовать ее как втулку. Ну, других вариантов я уже просто не вижу. Других вариантов я просто не вижу. Так, делать я, естественно, буду все за кадром. И, чтобы вас не томить, покажу уже конечный вариант. Смотрите, значит, заменил оба подшипника. Как осадить ротор? Значит, нагреваете корпус, осаживаете ротор и даете ему остыть. Собственно, все. Звездочка садится достаточно легко. Тут у нас два подшипника в корпусе, верхний и нижний. Между ними добавляйте немножко смазки и аккуратно ее осаживайте. Садится достаточно плотненько, но без особых усилий. Значит, щеточки подготовил. Вот как выглядит наша втулка. Обратите внимание. То есть она достаточно хорошо сидит, без всяких люфтов, зазоров, свободно крутится. Ну, то есть, в принципе, то, что, как говорится, доктор прописал. Так, ну, собственно, давайте собирать. Значит, сначала соберем сейчас корпус до конца. Тут можно добавить немного смазки. Смазку, кстати, использовал высокотемпературную для редукторов. Устанавливаем.
втулку. Все должно ходить свободно, без каких-либо зацепов. Теперь устанавливаем верхнюю часть корпуса. Закручиваем винты. Проверяем, как у нас все работает. Все достаточно мягко. Отлично. Так, смазываем немного резинку. Многие говорят, не надо смазывать. Я ее всегда смазываю, потому что чтобы она у нас достаточно легко села. И устанавливаем все это добро в корпус. Хочется лица. Вот так вот. Конечно, вот так. Смазываем саморезики или шурупы называют. Устанавливаем щетки. Так, первая встала. Теперь нужно установить вот эту вот направляющую для пилок.
Здесь нужно немножко ломать руки, потому что по-другому это проблематично вставить. Не знаю, кто это придумал. Установили. Отлично. Так, ничего не задевает. Значит, можно прихватить двумя саморезами. Наверное, возникнет вопрос, для чего я смазываю саморезы. Секрет прост. Даже секрета, в принципе, никакого нету. Ну, так легче они закручиваются. Вот и все. Так. Уплотняем всю проводку, чтобы нигде у нас ничего не перегибалось, не перекручивалось. Так, все. Так, тут все нормально. Так, вставляем вторую щеточку. Чуть раздвинем, чтобы у нас защелкнулось. Вот так вот. Ну то, что это придумал. Какие-то китайские немцы. Так. Все у нас хорошо село. Ну что, попробуем запустить. Мало ли, вдруг будет искрить. По-моему, отличный результат. Так, одеваем все остальное. Одеваем чехол.
Одеваем оправку. Правильно ее одевает? Так вот. Одевается она немножко трудновато, но в принципе не особо. Одеваем направляющую, чуть отодвигаем и вот так вот ее защелкиваем. Смотрим, чтобы совпадали наши отверстия под болты. Не теряем гровер. И одеваем заглушки. Еще раз проверяем. Ну, вот такой вот у нас получился интересный антикризисный ремонт. В принципе, все отлично работает. Без посторонних лязгов и шумов. Так что следите своим инструментом. Все, кто смотрел, спасибо. Пока.